Кто обольщал когда-нибудь так женщин? Кто женщину так обольстить сумел? Она моя, но не нужна надолго. Как? Я, убивший мужа и отца, я ей овладел в час горшей злобы. Когда здесь, задыхаясь от проклятий, она рыдала над истцом кровавым, против меня был Бог, и суд, и совесть. И не было друзей, чтобы мне помочь. Один лишь дьявол, да притворный вид. Мир и ничто. И все ж она моя. Уж своего она забыла мужа, Эдуарда Храброго, что мной в сердцах убит 3 месяца тому назад. Пленительного юношу такого, который был бы так красив и смел, и мудр, и королевской чистой крови. Уж больше в целом мире не найти. Она свой взор теперь к тому склонила, кто принца нежного скосил в цвету и дал ей вдовью горькую постель. Ко мне, не стоящему пол Эдуарда, ко мне, уродливому и хромому, ко мне, уродливому и хромому. Я герцогство против гроша поставлю, что до сих пор себе я ошибался. Клянусь, хоть это мне и непонятно, я для нее мужчина хоть куда. Что ж, зеркало придется покупать, да завести 10-2 портных, что нарядить меня бы постарались. С тех пор, как влез я, милой, сам к себе, кое на какие я пойду издержки. Но прежде сброшу этого в могилу. Потом пойду к возлюбленной стонать. Пока нет зеркала, свети мне день, чтоб, проходя, свою я видел тень.